Многие так и не поняли наши традиции. Например, чайник в туалете – это не для кофе. А кто-то оставил там. А это вы жопу моете? Дикость какая. А бумага говно по жопе размазывать. Вот это не дикость. Это мы, в смысле, дома делаем. Не в смысле, я в ресторан захожу в Москве и в общий туалет, прям в раковине, блядь. Заходите, это копейка свободна. А вы с зеркалом, конечно, к хитру придумали...